Les flics amènent quelqu'un au SAMU et oublient le frein à main. Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком. Ага. С ребенком. Ну исключительно сверху. Мне прям... С правой стороны разделительно. Помеха справа у кого? Помеха справа, но не перестраивается. Я не перестраивался, я регистрация не есть. Я ехал прямо. Вот даже поворот. Я ехал, вот помеха справа прямо на линии. Если мы едем, скажем, ну что не так? Ну хорошо, я отправлю видео, приемный ГИБДД, пускай там рассудят. Вы перестраиваетесь, понимаете? И одновременно перестроение я обязан пропустить. Если я еду прямо по своей полосе, вы перестраиваетесь, понимаете? А не я перестраиваюсь по правилам. Я не перестраивался в вашу полку, это четко по своей прямо.
Подмосковье. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковье Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналю. А всё, блядь. Ебаньку ты ёбаная, блядь. Вообще пиздец. Ироничного дня. Ну ладно, до вторника. Надеюсь, устраним. Да, Светлана Залькова, ожидается, мы будем встречать вторую часть представительниц организации «Дорога добра». Зайти в нашу студию, но, кстати, есть минутка для того, чтобы новости обсудить. Скажи, почему они не заснут? Із російським капіталом, що працює на території нашої держави, Так, мають справа. Національний банк та СБУ. Їбать, Доручення їбать. дала Рада національного. Також Україна припиняє переміщення вантажів через лінію зіткнення.